Всем привет! Это получающий урок, как сделать изображение в фотошопе в летнем стиле. Сначала создадим новый проект. Укажем нужные нам значения. Откроем заранее скачанное изображение на нужную нам тематику. В моем же случае это изображение пляжа. После этого берем инструмент перемещения и перетаскиваем наше изображение пляжа на наш созданный проект. Трансформируем наше изображение так, как нам хочется. Чтобы добавить размытие нашей картинки, переходим во вкладку «Фильтр», «Размытие», «Размытие по Гауссу». В появившемся окне выставляем нужные нам значения. После этого берем инструмент «Горизонтальный текст», выбираем нужный нам шрифт и пишем все, что нам пожелается. И так как у нас это летняя экспозиция, в данном случае я пишу «I love summer», что в переводе с английского означает «я люблю лето». Но вы же можете написать все, что вы захотите. Потом открываем вкладку «Операции». Там мы находим скачанный плагин «Long Shadow». Нажимаем кнопочку «Play» и несколько раз кнопку «Продолжить». Конечный результат не очень понравился мне, и я решил продолжить тень до конца. Ну и вот что получилось в итоге.